У чотири роки вона почала займатися танцями в п'ять грати на фортепіано професійно займалася класичною хореографією, аргентинським танго та естрадним вокалом. Однак її головна пристрасть театр і кіно. Катерина Кістень, відома українська акторка. У новому серіалі Слуга народу вона дізналася, як воно бути сестрою президента. І у нас в гостях Катерина Кістень, надзвичайно талановита актриса, справжня глиба в акторському світі. Так про вас кажуть Катю, ваші колеги на Це факт є ну творчість комплекта і сісна. До речі, вітаємо вас зі святом. Сьогодні День Ангела Катерини, так що всього вам найкращого. всемирного успеха. Это очень важно для артиста. Но вот сейчас поговорим о нашем украинском. Катя, вы очень много снимаетесь в кино и в театре. И ну, мне кажется, что э, всеукраинская народная любовь и признание, наверное, пришла все-таки с, с этим проектом э, после съемок в сериале «Слуга народа». Это так? Роль там, ну, мягко говоря, отрицательная ну, в какой-то степени. Вот, но но не насм... не... не, несмотря на то, что она якобы отрицательная, но, но очень яркая и очень все... Все очень полюбили. Катя, вот э, ч Да. Да, да, да. А, чем вдохновлялись или кем? Как готовились к роли? И это собирательный образ? Или может быть это какой-то конкретный человек, персонаж из вашей жизни? А -а -а. Ну у меня, слава богу, таких знакомых нет. Хотя я, в общем-то, вдохновлялась партнером. Он очень талантливый, он невероятно профессиональный, и это вдохновляет. То есть... ну вот. А чувствовалась разница? Вы профессиональная актриса, ну несомненно очень талантливый Зеленский и его команда, но все-таки у него нет актерского образования. Чувствовалось это? Как работалось? Я не знаю, насколько важно в данном случае актерское образование, поскольку ну, он такой человек-оркестр, он такое количество всего может. Он сам пишет, он на ходу рождает тексты, он вот ему дай монолог, он его скажет без запинки то есть практически не нужно монтировать речь, которую он Просто производит. зная Зеленского, зная вас, фейерверк, идеи вообще, как вам работалось, вы очень часто уходили от сценария, импровизировали, были новые задумки, или все-таки четко следовали. Ну, скажу так. У нас, например, есть там некая сцена в кафе, где мы с ним тет-а-тет -а -тет общаемся. Режиссер после третьего дубля подошел, взмолился, он сказал, ребята, я умоляю вас, хотя бы раз повторите то, что вы говорили до этого, потому что я не понимаю, как вас монтировать, крупности и общий план, вы каждый раз произносите что-то новое. А мы цепляемся друг за друга, это невозможно. Во-первых, это невозможно не расколоться, то есть это очень тяжело. Вот. Но при этом какая-то такая легкость игры вместе с ним, ну, партнерство удивительно. Я вообще не понимаю, как так возможно. Но вот такое совпадение произошло. Поэтому мне его родственницу играть было элементарно. <свят> мне было ощущение, что я его знаю очень давно и как? Очень, очень интересно. В каких еще амплуа можно увидеть вас? Вы сейчас в новом драматическом театре на Печерске, правильно? Да. Я не ошиблась. Вот, в каких амплуа еще вас там можно увидеть? Ну, мы недавно выпустили премьеру притчи Геса мы играем там степной волк, я играю гермину, это совершенно необычный для меня образ. И всегда приятно играть подобные образы, потому что все равно существуют некие стереотипы, тебя воспринимают, ну вот умею я ну, какие-то яркие красные, да? Да, Уме... я как бы их умею ярко подавать, и это нравится, и это, в общем, часто используют. Здорово проявить себя там, где тебя, ну, от тебя не ждут. То есть там, там очень сексуальная роль, она очень такая тонкая, женственная мистическое где-то, и поэтому мне это нравится. Но и еще... в молодом театре у нас премьера вот недавно вышла, это «Однорукий» из Спокена, это ирландский драматург, и там вообще такая черная комедия с одной стороны, с другой стороны очень философская история. В общем, сложно о ней говорить, еще, лучше и, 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 и еще очень много спектаклей, вы же профессионально занимаетесь танцами, и поете, и, в частности, аргентинская танго, насколько я знаю. Да, у нас есть замечательный спектакль, который идет в театре на Печерске, это «Восемь шагов танго», не совсем танец, но это на основе хореографических uh -huh. па, на основе шагов. Мы рассматриваем взаимоотношения мужчин и женщин очень любят. А музей. гастролируете часто? Планируются какие-то гастроли? Смогут ли вас в других уголках Украины увидеть? Я на театральных возможностей, случае могу пригласить. Это правда не совсем скоро, это произойдет в феврале, но вот 23 февраля мы будем... Э гастролировать в Запорожье, 24-го в Днепропетровске. Это антреприза, это сборный спектакль, опасный поворот. Присли, это английский детектив, и там будут замечательные артисты. Там Алексей Вертинский, Алексей Богданович, Людмила Смородина, я. <реш> вот, я пользуюсь случаєм всіх приглашаю. будем раді видеть вас на спектаклі. Спасибо, Катя. Сегодня, сьогодні нагадаю, що от 21 буде чергова серія серіалу Слуга народа Спасибо большое, що прийшли к нам в гості. Було очень приятно з вами разговаривать. Очень, дуже шкода, що так мало часу для таких Правда? людей. Че, ще не багато запитань, але я думаю, що це не не, не, не остання наша зустріч. А нагадаю, що у нас в гостях була Катерина Кістінь, надзвичайно талановита актриса. І ми горді, що у нас в Україні а, такі. Такие люди талануете есть.